Король Лев. Друзья мои, боюсь, время мое пришло. Позаботьтесь о моих детях. Конечно, мы позаботимся о них. Друг мой! Мы научим твоих детей быть доблестными, мудрыми и отважными. Прощай, король! Прощай, король. Шерхан, твой план удался. Король мертв. Охотник, которого ты на него навел, все сделал. Друзья льва обещали ему вырастить его детей. Уверен, что он мертв. Послушай. Теперь им только нужно дать понять, кто здесь главный. Друзья, король покинул нас. Пусть совет решит, кто будет растить его львят. Кто из нас займется их образованием? Ну, ясно же. Волки лучшие учителя. Твоя племянница уже вырастила мальчика Маугли. Балу прав. У нее есть трое детей того же возраста, что и дети короля. Мы все поможем их растить. Да, я ведь обещал это нашему другу. Все будут делиться с ним мудростью, но жить они будут у твоей племянницы. Если вы не против. Если она согласна, то я да. Я постараюсь.
Отлично. Им там будет хорошо. Тут все о трех львах говорите, а я только двух вижу. Только двух? Ужас! Где же третий? Где Симба? Где он? Любимец короля, надеюсь, он вне опасности? Нужно найти его до того, как он попадет в руки Шерхана. Где ты, Симба? Симба! Где ты? Не волнуйтесь, Симба никогда далеко не уходит. Симба, ты нас слышишь? Когда проголодается, вернется. Спросим ворону. Людвиг, нигде его не видно? Нет, нигде. Ну, продолжим поиски. Вы двое туда, рассредоточиться, найти его. Где ты, Симба? Нет, Симба заснул на ловушке. Симба! Его нельзя будить, иначе ловушка сработает. Нужно спасти его. Багира, не время играть. Симба в опасности. Вот. Должен извиниться. Он не играл. Но все выглядело именно так. Мы снова перехитрили смертельные ловушки людей. Он спасен. О, мудрый Багира. Знаю, мне следует извиниться. Да. Если бы у тебя не были такие хорошие глаза, Симба отправился к своему отцу. Он так крепко спит, тяжело его будет разбудить. Нужна помощь? Я знаю верный способ его убрать отсюда. Попробуй, но только осторожно, тихо. Да, здорово. Симба. Скажи спасибо Багире и Тиму. Они спасли тебе жизнь. Ты в порядке? Это очень опасная ловушка. Охотник ставит их, чтобы поймать нас, Симба. Тебе повезло, если бы не Багира, ты бы умер, как твой отец. Что ты имеешь в виду? Мой папа умер? Знаю, это ужасно, малыш, но не забудь, людей Шерхана нужно обходить стороной. Я хочу к папе. Я сказала, гиена, не знаю, ничего не слышно. Хозяин, король лев мертв, теперь ты правитель джунглей. Ты велик, силен, прекрасен. Это правда. Все остальные по сравнению с тобой ничто. Молодец, Корни! Хватит. Я тут главный. Если не будете меня слушать, вы знаете, что случится. Я страшен в гневе. Хватит, гиена, или я поточу от тебя ногти. Хозяин, я твой верный слуга. Ты ему веришь? Тихо! Хозяин, ваш лань для меня приказ. Вот ты понял. Давай мне сюда. Избавься от львя. Конечно, твое слово закон, хозяин. Но их защищают друзья короля. Это моя проблема. Просто избавься от них, Курди. Как скажешь, хозяин. Мы поймаем этих львят. Ну так идите, чего ждете? Может, он правитель джунглей, но очень ленивый. Симба, не сдавайся, борись. Я понимаю твою боль. То же и со мной случилось. Моих родителей забрали охотники.
Но однажды я доберусь до них. Я стану сильным и умным и отомщу. Отомстишь? Конечно. Нет, что ты говоришь? Хочешь мести? Ты знаешь, что лучшая месть – это знание. Не угроза и наказание, но получение знаний, чтобы сделать мир лучше. Он очень старый и всем читает лекции. Притворись, что ты его не слышишь. Я понял. Осторожней. Я устал. Симба. Я здесь. И я. Я рада, что вы пришли. Пора спать. Баки. Мы здесь, мам. Успокойтесь, малыши. Ложитесь спать. Я не хочу спать. Да я бы хотела, потому что с тех пор, как я потеряла родителей, я хочу научиться независимости. Понимаю. Я останусь с ним. Можно я буду спать снаружи? Да, я присмотрю за вами. Волчица сказала, я могу спать здесь. Ты не против? Конечно, я рад. Им нужно внимание. Вот вы увидите их лица, если бы Шерхан нашел их спящими. Пошли. Идите отдохните. Вы, наверное, устали. Я за ними присмотрю. Спасибо, я так устала. Я вам сейчас много интересного почитаю. Надеюсь, это милая сказка, Августин. Почему ты хочешь нам почитать? Хочу открыть вам будущее, научить вас понимать мир вокруг. Вы должны многому научиться. Не забывайте этого. Спокойной ночи. А каждый вечер так делает? Да, они все такие. Они хотят, чтобы мы постоянно работали и учились. Скорее, мы их разбудим. Иду. Они крепко спят. Весело будет. Баки! Хоть бы хны. Ладно, времени нет. Баки! Давай ближе подойдем. Проснись, малыш. Вставай. Чего у нас на рассвете будете? Вот это да! Мы принесли вам листья, которые сделают вас сильными и здоровыми. Они вкусные. Правда? Это твоя порция на сегодня. Ешь. Спасибо, но я лев, я не люблю листья. Я бы лучше пухлого кролика заживал. Но от него ты не станешь большим и сильным. Мы научим вас искать растения более питательные. Не думаю. Ну попробуй. Пока не попробуешь, не узнаешь. Каждый день мы будем учить тебя находить новый вид растений. Или фруктов. Надеюсь, завтра будет вкуснее. Пока, скоро увидимся. В то же время. Спасибо за завтрак. Завтра попозже приходите. Достали меня все эти советы. Эй, малыши, слушайте. Пока я не усну, хочу доверить вам книгу о законах джунглей. А потом пойду спать. Поздно уже. Пока, до вечера. Увидимся. Спокойной ночи. Хочу спать. До свидания. За мной, Симба. Я кое-что придумал. Идем. Куда мы? Oh.
Я тоже хочу летать. Научи. Ты не можешь летать, Симба. Ты крупный, крыльев у тебя нет. Симба, идем. Подожди, я иду. Смотри, что где. Это один из львят, которых не любит наш хозяин. И он идет по воде. Ясно. А как он это смог сделать? Это невозможно. Нужно скорее предупредить Шерхана. Невероятно. Да? Корди, смотри. Это Баки и Симба. Хозяин будет тобой недоволен. Львята еще живы. Они научились ходить по воде. Может, это нам кажется? Нет, это все видели. Нужно срочно сказать Шерхану. Когда Шерхан об этом узнает, уверен, он больше не будет кормить меня объедками. Хозяин. Ну что ты хочешь? Не знаю, что происходит, но обезьяны. Я видели львенка, он идет по реке. Боюсь, это дух короля льва вернулся. Не будь глупым. А может быть, ты шутишь? Я из тебя отбивную сделаю. Эй! Эй, ты что, в обмороке, что ли? Вставай! Давай! Может, тебе лучше станет? Ешь! Он твой! Разве я не хороший хозяин? Ты несешь чепуху, а я тебя угощаю! Да, хозяин! Ну, теперь я слушаю. Я хочу правду. Это правда. Симба и Баки шли по воде. Ты знаешь, что это невозможно. Животные не могут ходить по воде, идиот. Знаю, но я видел, и обезьяны тоже. Это правда. Думаю, что дух короля льва вернулся, чтобы отомстить. Чепуха! Ты веришь в привидений? Я уверен, что ты видел. Это неправда, но этому есть нормальное объяснение. Да, ясно. Ты всегда меня зовешь идиотом, а нужно найти логическое объяснение, да? Смешно, да? Ну, хватит болтать, приведи мне этих сопляков. Я знаю, как их разговорить. Вперед! Ну вот, на сегодня хватит. Приходите завтра. Научи меня плавать, как ты. Не могу, Симба. Ну почему? Ты же лев. И что? У тебя есть мех, лапы, не приспособленные к воде. Ты должен жить на суше, Симба. Как я? Спасибо. Мы пошли. Увидимся. В то же время завтра. Пока. Осторожнее, малыши. Спасибо. Где мы? Вон они идут, меня накажут, и хозяин больше не будет давать мне кроликов, если мы их упустим. Они идут к равнинам. Симба, осторожно! Смотри под ноги, здесь куча ловушек! Тело без головы? Нет, Симба, отойди немного!
Это наша подруга Саванна, жираф. Да, я вижу ее голову над деревьями. Саванна самая высокая в джунглях и самая милая. Привет, ребята, как дела? Это Симба, сын короля? Да. Твоя шея прям как пальма. Умник какой. Да. А ты шалун. Я не удержусь. Я знаю, ты еще молод, но ты всегда должен уважать окружающих. Он тут впервые. Ему еще так многому надо научиться. Сегодня мы встречаемся со всеми друзьями, которых он еще не видел. Он научится себя вести. Ему просто нужно время. Да, знаю. А теперь идите домой, ребята. Вас уже все волки обыскались. А может, мы еще придем? Идем, Симба. Заходите, когда хотите. Так, идите домой. Симба, Баки! Баки, куда ты водил Симбу? Я волновалась, мы везде вас искали. Вам нельзя далеко ходить одним. Мы катались на крокодиле. Но это тоже небезопасно. Они даже плавать не умеют. Если бы они не упали, они бы сделали так. Очень смешно. Я научусь плавать, вот увидите. Тогда я над вами посмеюсь, пока вы будете сидеть на суше. Хватит ругаться. Иначе я расстроюсь. Ничего не хочу слышать. Успокойся и иди в берлогу. Пора ужинать. Пока мы обсудим взаимопомощь в семье. Что такое, Симба? Ты не согласен? Я подумала о папе. Я знаю, что тебе его не хватает. Нам всем его не хватает. Хорошо, так и продолжайте. Рассаживайтесь на ужин по порядку. Я просто пошел спать. Поторопись, иначе они все съедят, и ты будешь спать голодный. Тебе нужно научиться все делать своевременно. Это мое. Отдай мне. Боюсь, я не смогу обучить львят так, как мне бы хотелось. Чтобы выжить в джунглях, им нужна сила и знания. Но я сделаю все возможное, ведь я обещал их отцу, великому королю, гордому и великодушному. Оливета! Оли, где ты? Мама! Оливета!
Он спас мне жизнь и жизнь моих детей. Симба и его братья нашли новую семью. А Симба обрел еще и друга Баки. Благодаря ему Симба начал открывать секреты джунглей. Все друзья короля льва обещали присматривать за его детьми. Но смогут ли они вырастить их такими же мудрыми, сильными и великодушными, каким был их отец? Поживем, увидим.